Где-то миллиметров 5 люфтит. Так не должно быть. Вон там внизу котлован. И его засыпаем послойно щебнем. Вот если ехать, да, в таком вот направлении, вдоль уклона, перевернуть экскаватор достаточно сложно. Сюда вот куча щебня. Как накопитель возим. Присосало его там. А вот пока у тебя опыта недостаточно, вот тебе верный метод, как делать более или менее ровно. Ваше здоровье, ребят.